Усіх вітаю, ви на каналі «Сей час». Мене звати Ангеліна Пичик, і прямо зараз разом зі мною Сергій Жирнов, спеціаліст з міжнародних відносин та спецслужб, колишній старший офіцер служби зовнішньої розвідки КДБ СРСР та Росії. Сергей Олегович, приветствую вас. Добрый день. Здравствуйте, Ангелина, и привет всем нашим зрителям. Я, друзі, закликаю вас підписуватись на YouTube-канал «Сей час», на авторський YouTube-канал і на телеграм-канал Сергія Жирнова. Традиційно, будь ласка, і будьте активними під цим відео, як завжди, як ви вмієте, лишайте ваші коментарі. І якщо раптом виникнуть запитання, теж їх пропишіть, обговоримо обов'язково наступного разу. Я начну с такой информации. Разбившийся в Актау самолет получил повреждения вследствие обстрела с земли. Это уже заявление президента Азербайджана Алиева. Он подчеркнул, что признать свою вину своевременно, принести извинения – это были меры и шаги, которые необходимо было предпринять. Но, к сожалению, первые 3 дня мы не слышали от России ничего, кроме бредовых версий, заявил глава государства. Ну, я напомню, Россия заявила о том, что взорвался на борту газовый баллон. И после чего Путин в итоге извинился, Сергей Олегович, но вины Российская Федерация не признала. Как вы думаете, почему и будет ли иметь эта ситуация, сбития самолета, какие-то последствия лично для Путина? Лично для Путина, может, и не будет, потому что, в общем, никто его не расстреляет за это дело, да, но для Российской Федерации, для путинского режима будет иметь и внутриполитические последствия, и внешнеполитические последствия. Начнем с внешнеполитических. Они уже есть, да, потому что уже есть напряжение очень резкое в отношениях с Азербайджаном, который считался всегда, таким дружеским диктаторским режимом Российской Федерации, вот, который во многом копировал Российскую Федерацию, но при этом, кстати, имел свое собственное видение некоторых вещей. Вот, Алиев иногда позволял себе, например, не приезжать на какие-то встречи, где его ждали. И последствие первое, которое уже было прямо в день этой катастрофы, это то, что он последовал примеру Евгения Максимовича Примакова в свое время, в бытности его министром иностранных дел, или даже премьер-министром, когда тот развернул самолет свой над Атлантикой, и вот Алиев развернул свой самолет над Российской Федерацией, вернулся в Азербайджан, не поехал к Путину на неформальный саммит СНГ и там какой-то там формальный саммит и Евроэс или там ЕС, я уж не помню, как эта бодяга называется, которую они там обсасывают ее, но, в общем, она, в принципе, никакого большого значения не имеет. Вот. И это для Путина очень неприятно. Он понимал, что это демарш, что это геополитический демарш, и что этим все дело не закончится. К несчастью для Путина, катастрофа произошла не на территории Российской Федерации, и самолет не утонул в Каспии. Она произошла на территории Казахстана. И хотя сам Токаев, так сказать, тупо молчал на этой встрече, а мог бы уехать тоже из Питера, вернуться срочно в Казахстан, все, так сказать, возможности у него были, но он ими не воспользовался. Но, тем не менее, расследование будет международным, объявлено все, в нем участвует не только ИКАО, Международная организация гражданской авиации, но и страна-производитель и фирма-производитель Эмбраера. Черные ящики будут расшифровываться в Бразилии. И, соответственно, скрыть правду об этой катастрофе Путину не удастся. И Кадырову не удастся, потому что Путин – это виновник главный такой политический и геополитический, но персональный главный виновник Кадыров. И здесь последствий будет очень много внутри страны, потому что Кадыров давным-давно уже стал бельмом на глазу путинского режима, который раздражает абсолютно всех внутри Российской Федерации, прежде всего российских националистов и нацистов. Так сказать, я неоднократно говорил, что Кадыров все ведет к тому, что рано или поздно в России начнется религиозная резня. Вот, и вот этот инцидент, он также может послужить шажком в этом направлении. Но в этом направлении у Кадырова ситуация еще сложнее, потому что исламист-террорист Кадыров совершил террористический акт в отношении исламского государства
мусульманского государства Азербайджана и убил много мусульманских граждан. И поэтому он еще должным образом за это не извинился. Ему придется, Путин, конечно, придется платить, откупаться от Алиева, но для Путина это будет несколько десятков миллионов долларов. То есть, скорее всего, возместят стоимость самолета и там по несколько миллионов долларов каждому погибшему или каждой семье погибшего человека в этом самолете, может быть, даже и тем, кто выжил, за понесенный моральный ущерб и травмы, которые они там получили. Вот. Но от Кадырова Алиев может потребовать гораздо большего, потому что главный виновник Кадыров. Потому что сбили этот самолет, потому что Кадыров не объявлял над Чечней план «Ковер». Кадыров не, так сказать, не разбирался, кто куда летит, а просто в паническом страхе шакала, который боится за свою ничтожную жизнь, стрелял на все, что летит и приближается к Грозному. И поэтому у Алиева к Кадырову будет отдельный счет. И там может быть счет идти на миллиарды, а не на миллионы долларов, как с Путиным. То есть, вот как пишут телеграм-каналы, и это, наверное, частично можно подтвердить, что Кадырова хотят, скажем так, принести в жертву, чтобы не ссориться с Азербайджаном и другими партнерами. Пишут, что, мол, с такой инициативой выступает определенная группа в Кремле. Ну, и вот как следствие Кадыров может лишиться поста. И сам Кадыров тоже, как пишут другие источники, считает, что это, наоборот, авиакатастрофа, которая была устроена специально, чтобы нанести удар по нему, как по политической фигуре. Ну, то, что Кадыров говорит, это абсолютно идиотизм, потому что никто специально не будет сбивать азербайджанский борт, чтобы убрать Кадырова. Кадыров просто боится, что российская ракета, какая-нибудь там крылатая, запущенная из бассейна Каспийского моря, рано или поздно упадет на его дворец, как это я давно уже предсказываю. Вот, в том числе, кстати, вот в последней моей изданной во Франции книжке, где в последней главе я говорю, что вот ракета Х-101 падает на Кадыровский дворец и убивает всю его семью и всех его приспешников. Вот он это прекрасно понимает. Он прекрасно понимает, что у него огромное количество врагов внутри федеральной власти, и он держится только на крыше Путина лично. Но он сделал очень много, перешел очень много красных линий, абсолютно красных линий для русских националистов и русских фашистов. Вот. А здесь, к тому же, еще и в отношении соседнего мусульманского народа. Вот. И ему замаливать это будет очень сложно, потому что если он не признает эту вину и не будет платить огромные деньги Азербайджану, то просто там может быть фетва против него провозглашена муфтием Азербайджана. И тогда начнется религиозная резня еще, и, кстати, между двумя, так сказать, мусульманскими странами. Мы это знаем, что это, кстати, не так редко происходит. Вообще, если взять, на самом деле, всю историю мусульман, то сами они друг друга перерезали гораздо больше, чем любые внешние враги, потому что мы знаем, шииты и сунниты друг друга ненавидят там, и так далее и тому подобное. Вот. И у Кадырова огромные проблемы. И вот сейчас разговор только идет о чем? Путин, значит, подставит либо какого-то высокопоставленного военного российского, федерального, что типа ПВО страны совершила ошибку, либо Кадырова. Значит, другого быть не может. Ну, Кадыров, конечно, может подставить какого-нибудь из своих племянников, из своих, там, я не знаю, там, мэра Грозного, я не знаю, там, директора этого аэропорта, еще кого-то, понятно, но Алиев не дурак, и Алиев не купится на все эти подставки. Вот. Он, безусловно, будет требовать голову Кадырова. Вот. Отдаст ли в этот раз Путин голову Кадырова, как многократно он ее отказывался отдать уже многочисленным врагам Кадырова, вот это самая большая загадка. И вообще это самая интересная детективная история внутри Российской Федерации, даже в геополитике, которая сейчас нас в этом узле ждет. Отдать голову Кадырову означает ли физическое устранение главы Чечни? Или здесь, скорее всего, идет именно о политическом решении?
Нет, конечно, не физическое, нет, нет, это политическое решение, то есть его снять его с поста. Но вы сами понимаете, когда снимается Кадыров, снимается весь его клан. И, соответственно, все его родственники, которые сейчас занимают посты министров, вице-премьеров, рано или поздно, если кто-то другой придет к власти, то придет его клан, ибо он будет ставить своих собственных родственников на эти самые должности. То есть, на самом деле, конечно, это будет политическое решение о том, чтобы убрать этого руководителя с должности республики. Вот. Но для Путина это очень нелегкая вещь, потому что Кадыров исполнял тот контракт, который он подписал с Путиным, с кровавый в свое время. То есть, грубо говоря, я держу под железной пятой Чечню, вот, а ты мне платишь дань и, так сказать, закрываешь глаза на все мои преступления. Вот, так что вот в этом смысле это очень интересный детектив, и чем он закончится, это интересно. Ну, Кадыров, конечно, может откупиться просто от Алиева, то есть, ну, грубо говоря, от Алиева ему придется откупаться, ну, по меньшей мере, $1 миллиард. Сергей Олегович, а помните, как полгода назад издание «Новая газета Европа» написала материал со ссылкой на свои источники о том, что Кадыров смертельно болен, и что еще в 2019 году ему, мол, поставили такой опасный диагноз – некроз поджелудочной железы. Именно он потом и худел, потом пополнел, потом начал резко ставить своих родственников на высокие должности в Чечне, как будто ища себя преемника. Как вы думаете, этот вопрос может для Путина сам по себе решиться? Ну, то есть, если действительно это так, как писало издание, то есть можем говорить о том, что Кадыров и сам из-за болезни какой-то может умереть. Да, эта история старая, потому что, конечно, там, судя по всему, Кадырова травили даже, да, подтравливали. Потому что он, когда вот он, у него там он опухал, хотя он, вроде говорят, и сам себя травил, потому что он сидел на каких-то наркотиках, от которых не мог отказаться, таких медикаментозных. Вот. Ну и потом проходил курс специального лечения, чтобы вот, так сказать, не было ломки. И, судя по всему, до сих пор ему это удавалось. Вот. Но вы сами понимаете, что когда человек вам мешает, то самый простой способ – это просто, чтобы он умер от каких-то естественных причин. Даже и понятно, что если эти естественные причины ему организуют искусственно, вот, могут помочь. Но для Путина самая большая проблема не то, чтобы наказать Кадырова и его отстранить или его убить, а кто вместо Кадырова будет держать Чечню. Вот. Ну вот вроде там Лапти Алауддинова претендует на то, чтобы он, значит, такая восходящая звезда, да, или там еще там несколько депутатов Государственных Дум, которые публично совершают преступления в Российской Федерации и могут, так сказать, заменить Кадырова. На самом деле для Путина это большая головная боль, вот, и сейчас она стала для него практически невыносимой. О том, что происходит, скажем так, в силовых блоках в России, неожиданно Путин создал научно-экспертный совет безопасности и руководителем туда назначил своего друга, или сказать бывшего друга, секретаря Совбеза России Шойгу. В президиум, кроме него, вошло еще там 13 человек, и как официально говорят, что, мол, этот экспертный совет, он создан в целях повышения эффективности, научно-методологического, экспертно-аналитического обеспечения и так далее. Ну, то есть, кажется, вообще такой он максимально орган, который, ну, то есть пустой. Но вместе с этим вот эта новость сопровождается слухами о том, что таким образом готовится почва к возвращению Шойгу на должность министра обороны. А все из-за того, что Белоусов провалил историю с Курской областью, которую Путин до сих пор не может никак освободить. И, мол, сейчас вот, возможно, в 2025 году Шойгу возвращается. Исключаем такую возможность или нет? Нет, мы ничего исключать не можем, потому что у Путина уже бывали такие пересадки в одну и в другую сторону. Белоусов не самый главный человек, который виноват в том, что все провалилось. Во всем виноват Путин, вы сами понимаете, потому что это Путин выбирает тех, кого он куда-то сажает, это Путин выбирает, кого снимает. Вот, я вам сразу в мае месяце еще говорил, что
назначение Белоусова сразу после ареста нескольких заместителей Шойгу и, так сказать, убирания Шойгу с должности министра обороны приведет к тому, что на 6 месяцев Министерство обороны и его центральный аппарат будут парализованы. Что и произошло. Больше того, Белоусов на самом деле никакой министр обороны, он вообще ничего не понимает в этом деле и вообще ни в чем не понимает. И поэтому вице-премьером можно быть ни в чем не понимающим, а вот министром быть нельзя. Потому что министр – это человек, который отвечает за конкретную отрасль. Вот. А вице-премьер – это просто куратор. Вот. Но куратор, когда дурак, это не проблема, а вот если министр дурак, то это проблема. Вот. И в этом смысле там на самом деле проблема шла даже не в компетентности Белоусова, а в том, что боролись два клана, значит, Патрушевский и Чемишевский, значит, условно ястребы, которые хотели еще больше войны, и более прагматичные отморозки, вернее, ястребы отморозки и ястребы прагматичные. Вот. И победил клан прагматиков. Потом были какие-то временные откаты в одну или в другую сторону. Вот. Но стало всем понятно, что, в общем, клан прагматиков все-таки потихонечку утверждается. Хотя Путин сам стал главным ястребом. Вот это тоже проблема. Раньше был ястребом Патрушев, а теперь стал сам Путин ястребом. Вот. И в этой ситуации все довольно сложно. То есть на самом деле идет внутрикремлевская борьба между пауками, жабами и гадюками. Вот. И какая жаба и гадюка вернется или уйдет, это, строго говоря, внутреннее дело Кремля, но для нас тоже это имеет последствия, конечно. Вот. Конечно, этот научный совет при Совете Безопасности – это как бы разговор ни о чем, но, тем не менее, для Шойгу это попытка, по крайней мере, послать, так сказать, месседж некий, что его рано списывать действительно со счетов, потому что он еще не ушел на пенсию, как ушел Патрушев. Потому что Патрушев все-таки помощником по судостроению – это действительно пенсия, а Шойгу – это пока просто такая, ну, как бы в немилость попал, но, тем не менее, его посадили на значимый орган. То есть все зависит от того, чем ты наполнишь этот орган. И вот создание этого научно-координационного совета – это попытка наполнить этот орган идеологией. Да, потому что это орган, который будет с научной точки зрения говорить, как нужно обеспечивать безопасность Российской Федерации. Вот. А все-таки Совет Безопасности – это орган, который координирует работу всех ведомств в деятельности обеспечения безопасности российского государства. На самом деле это орган, который может заменить там политбюро ЦК КПСС бывшее. Вот. Так что здесь интрига, конечно, есть, она сохраняется. И создание этого совета – это, так сказать, ответ Шойгу, Патрушеву и клану отмороженных ястребов на то, что они слишком рано захотели списать его со счетов. Вот еще один интересный маячок появился. Минобороны России разрешила отправить на войну генерал-майора Ивана Попова, который стал фигурантом в деле о мошенничестве после того, как критиковал Герасимова, как критиковал Шойгу, он тогда отправился в СИЗО. Но вот сейчас, как утверждают его адвокаты, Попов уже может оказаться на фронте буквально в ближайшее время, и в данный момент он ждет оформления документов. Скажите, о чем это свидетельствует? Или это было прогнозируемо, что Попова, скорее всего, отправят обратно на войну, чтобы не задерживать в тюрьме? Нет, здесь интрига есть плохая для Попова. Потому что если его отправят на фронт, то, скорее всего, его там и убьют. То есть вместо того, чтобы его посадить, просто все понимают, что боевого генерала сажать в тюрьму нельзя. Тем более по сфабрикованному обвинению, тем более в коррупционной стране, где то, что он украл, понятно, что он украл, как все генералы крадут, и поэтому генерал, который, во-первых, был более-менее боевым генералом в российской армии, их не так много, и, кстати, который заботился о боеспособности своего подразделения, своего соединения, вот, его, так сказать, отстранять просто за то, что он пытался сохранить боеспособность своего соединения, и чтобы оно было результативным на войне,
Вот, это для, так сказать, внутри Министерства обороны это создавало большие проблемы. А, кстати, то, что его отстранили, слава богу, потому что для Украины этот человек был более опасен, чем любой некомпетентный генерал. Вот. Но сажать его в тюрьму, так сказать, это было сложно, потому что даже вот его там освобождали под домашний арест, так сказать, все понимали, что это слишком заметная, слишком популярная личность внутри Министерства обороны. Его поддерживал, кстати, не только там, военнослужащие, которые служили в его армии 58-й, но и, так сказать, на каких-то административных и командных должностях в Министерстве обороны. Он был чрезвычайно популярен. Вот. И то, что его, если его пошлют на фронт, это опасная вещь, потому что это вот то же самое, как послать на фронт Гиркина. Да? Вот Гиркина посадили, потому что он не военачальник, и потому что за ним не стояло какое-то лобби, а за генералом Поповым стояло огромное военное лобби. Вот. И если его сошлют, то это для него плохая новость, потому что, ну, сами понимаете, никакого снабжения там все равно нового нету. Он себе может снова позволить скричать так же, как Пригожин, где снаряды, где там пополнение какое-то. Вот, и если его все-таки приблизят к фронту, то для того, чтобы шальная пуля, которая, кстати, прилетит не с украинской стороны, а с российской, скорее всего, ему в затылок, а не в лоб, вот, покончила раз и навсегда этот вопрос с таким мятежным генералом. Неожиданно российские паблики написали о том, что в США прилетели высокопоставленные лица из Российской Федерации. Они обратили внимание, что 25 декабря в Штаты прибыл самолет, который принадлежит администрации Путина, а именно борт из специального летного отряда «Россия». Ну и также, судя по данным Flyradar, самолет побывал в Вашингтоне и Нью-Йорке, а уже вернулся назад, буквально сегодня. Правда, содержание этого визита ни одной из сторон пока не комментировалось. Сергей Олегович, как вы думаете, это вброс или действительно уже какая-то негласная коммуникация происходит между Кремлем и новоизбранной, новой администрацией Трампа будущей? Ну, сам по себе полет самолета это не вброс, потому что, так сказать, это физический объект, который реально отслеживается. Я так предполагаю, что в нем, скорее всего, летал Рябков, замминистра иностранных дел, который занимается вопросами в том числе вооружения, разоружения и, так сказать, координации совместных с американцами, кстати, проблем борьбы там, с организованной преступностью и с разоружением. То есть я не удивлюсь, что это такой был полет, потому что там начали уже фантастические версии выдвигать, что это был Патрушев, помощник по судостроению. Вот это абсолютно фантастическая версия, которая не имеет, с моей точки зрения, никакого содержания реального. Это мог быть Нарышкин, у которого остаются какие-то такие вот посреднические функции, потому что мы видели, как он встречался там с Бернсом, например, где-нибудь там в Турции. Вот. Но мне кажется, что все-таки это, скорее всего, кто-то из высокопоставленных дипломатов летал, потому что вот там еще Нью-Йорк, то есть там могли еще какие-то там вопросы Организации Объединенных Наций там и так далее. То есть вот это, потому что на этом же борту летал и Лавров, когда он летал в ООН, вот, и у Соединенных Штатов Америки в этом смысле даже есть какие-то обязательства перед ООН, то есть, скорее всего, это было под прикрытием каких-то переговоров в рамках ООН. Ну, а вокруг этого полета настроили очень много всякой чепухи, ерунды, выдав его за чуть ли не супер секретные переговоры о том, что война должна прекратиться там буквально сегодня или завтра. Да, действительно, вот сейчас много такой информации. Говорят о том, что сейчас меньше как-то Россия запускает против Украины шахедов именно последние 3 дня. И это связано с тем, что якобы договорились и, скажем так, делают какое-то предисловие для того, чтобы начать переговоры по Украине. И сделают это уже буквально в ближайшие дни. Возможно, даже состоится некое перемирие в начале следующего года. То есть вы не верите в это? Я к этому очень скептически отношусь. Я верю во все, что угодно. Я верю в то, что, например, Путин своим решением может остановить эту войну хоть сейчас. Вот просто сейчас выходит и говорит, я останавливаю эту войну. Все, и она прекращается. Больше ничего нету.
Вот, то есть такое чудо рождественское чудо такого не произошло. Вот, кстати, атака путинская, рождественская, имела для него катастрофические последствия в смысле имиджа на Западе, и даже решения кое-какие американские были связаны напрямую с этим. И поэтому сейчас снижение активности новогоднее, оно связано с этим делом. То есть, грубо говоря, когда Путин бомбит Украину там по 200-300 летающих аппаратов каждый день, это вызывает негодование, но такое вялотекущее. А когда это происходит в главный, так сказать, религиозный праздник мировой христианский, вот, то, конечно, это вызывает абсолютно негодующую реакцию, прежде всего у всех верующих по всему миру. И когда Путин еще там начинает говорить, что я верю в Бога, и Бог с нами, Gott mit uns, да, как это было написано на бляхах Рейхсвера, воевавшего Вторую мировую войну, и Waffen-СС, вот, то, в принципе, это рано или поздно бьет по нему бумерангом. Вот, поэтому я не думаю. И плюс к тому, вы же сами понимаете, когда у Российской Федерации нет большого количества, большого резерва для таких атак, и поэтому, когда она делает какие-то массовые, несколько дней массовые набеги, ей потом приходится, так сказать, ждать несколько дней, даже несколько недель для того, чтобы нарастить опять этот потенциал. То есть я здесь не вижу никакого принципиального прорыва. Лавров заявил о том, что Россию не устраивает предложение Трампа отсрочить членство Украины в НАТО на 20 лет, и еще ему не нравится ведение миротворцев Европейского Союза и Великобритании на территорию Украины. Что, мол, такое себе предложение, говорит Лавров, хотя официально не было еще никаких предложений. Были какие-то там материалы, короткие интервью Трампа и его команды мировым СМИ, но тем не менее, не сказать, что уже положено предложение на стол переговоров. Сергей Олегович, это говорит о чем? О том, что Россия дает сигналы, что не собирается переговариваться или идти на уступки, или ей не нужен мир? И какой ваш прогноз на 2025 год в связи с этим? Ждать ли какого-то вообще прорыва? Во-первых, я вам 1,5 месяца рассказывал, что Трамп не является никаким действующим президентом, поэтому от него никаких предложений исходить не может до вступления в должность. Это запрещено законами Соединенных Штатов Америки. Иначе это называется узурпация власти, если при действующем президенте какой-то вновь избранный президент раньше времени начинает чего-то там с кем-то вести какие-то переговоры. Это все была ахинея абсолютная, которую распространяло очень много людей, которые абсолютно не понимают ничего в политике и в геополитике. Абсолютно ничего. Они не понимают, что люди, которые не вступили в должность, не могут вести от имени Соединенных Штатов Америки никаких переговоров и брать какие-либо обязательства. И все это дело потом подтвердили, в том числе, кстати, и Путин даже, он напрямую даже, там Лавров говорил, что Трамп еще не вступил в должность, и поэтому с ним не о чем переговариваться. Вот. И поэтому у них не может быть реакции на то, чего нет. Но они просто вырабатывают свою некую политику и позицию, которая для меня довольно странна, потому что они портят заранее отношения с Трампом. Потому что они говорят, что Трамп и Байден стоят на одинаковой позиции. То есть вот здесь, может быть, они пытаются как-то поссорить Трампа с Байденом, хотя, в общем, здесь особых усилий делать не надо, потому что Трамп и так, все, что делает Байден, Трамп автоматически отметает. Вот. Но здесь для меня немножко странная позиция для Российской Федерации, потому что для них было бы умнее просто молчать, просто ничего не говорить, вообще ждать просто прихода, тупо ждать, сидеть прихода Трампа. Вот. А то, что они постоянно пиарятся и эти вопросы обсуждают, это не в их пользу. И слава богу, кстати, они в этом смысле действуют как идиоты, и чем идиотичнее они себя ведут, тем лучше для нас всех. И прежде всего для Украины. Вот. А дальше там чего из этого получится? На самом деле Трамп наговорил очень много жутких вещей, гораздо хуже, чем просто нежелание помогать активно Украине и так сказать, желание просто прекратить войну, боевые действия и огонь на территории Украины, да, когда он называл дурацкая война, это идиотская война. Что значит идиотская война? Это идиотская война со стороны Путина.
Для Украины это не может быть идиотской войной, потому что, когда на вас нападают, вы вынуждены защищаться и защищать свою страну. Вот. Но Трамп наговорил еще хуже, в 100 раз хуже, чем все это дело, потому что он теперь уже говорит, там, выставил претензии на Канаду, на Мексику, на Панаму, на Панамский канал, на Гренландию и так далее. То есть он на самом деле показал, что он мыслит абсолютно так же, как Путин. Да, то есть он, грубо говоря, с позиции силы начинает ставить вопрос о пересмотре границы, о пересмотре принадлежности каких-то территорий, что на самом деле еще хуже в 100 раз, чем все, что он говорил до этого за последние, там, я не знаю, 6 или 8 лет. Вот, так что посмотрим, к чему приведет приход этого Трампа, потому что, может быть, вообще это создаст еще одну огромную мировую проблему в дополнение к Путину. По поводу Путина. Путин 3-й год подряд уже побеждает в номинации «Неудачника года» от издания «Политика». Но на этот раз в список также попали президент Франции, канцлер Германии, премьер Венгрии и беглый сирийский диктатор Башар Асад. Редакция «Политика» напомнила о путинском обещании взять Киев за 3 дня и также пишет следующее. Что ж, в 2024 году дела продолжили идти плохо, поскольку Украина не только сдерживала российские атаки, но и захватила кусок российской территории во время Курской наступательной операции, говорится в материале. Сергей Олегович, а что бы вы добавили? Ну, я соглашусь с этим списком, хотя думаю, что Путина просто автоматически как бы включает в этот список, потому что он постоянно говорит, что достиг уже всех целей операции, его люди вокруг него, а на самом деле мы понимаем, что он 3-й год завяз в войне, которую собирался выиграть за 3 дня. Вот. В отношении всех остальных это более правдивые как бы вещи, потому что, Асад, понятно, что это самый главный лузер года, потому что он потерял свою страну и вынужден был даже сбежать, причем сбежать в абсолютно идиотическое место, где даже не хочет оставаться его собственная жена. Вот. Шольц и Макрон – это здесь абсолютная логика, потому что Макрон действительно сам себе создал проблемы с досрочным распуском парламента, и по этому поводу там дважды у нас большие проблемы были с формированием правительства. У него в любом случае нет большинства в парламенте, то есть он висит на волоске, хотя лично как президент для него, в общем, ничего такого не произошло. В этом списке, скажем так, кто там еще? Орбан, я бы не сказал, что Орбан там лузер какой-то, потому что, конечно, его членство, его председательство в ЕС 6-месячное это было, потому что к нему не ездили даже высокопоставленные чиновники, вот, но это опять же такое вялотекущее. В этом списке не хватает президента Южной Кореи. Да, потому что вот президент Южной Кореи и его министр обороны – это безусловные, абсолютные лузеры, такие же, как и Асад, потому что с ними случилось там импичмент, там, и отставки, и разговор идет, как бы им еще не сесть лет на 20 или на 30. Да? Вот министр обороны там даже пытался покончить уже с собой. Вот, так что вот еще я бы туда добавил министра обороны и президента Южной Кореи в этот список. Сергей Олегович, а каких бы политиков вы добавили в условную номинацию там «Прорыв года» или «Достижение года»? Кто вас удивил, возможно, за этот год из политиков? Подождите, и еще я добавил бы в этот список Хизбаллу и Иран, которые тоже очень сильно потеряли, потому что Башар Асад, в принципе, это следствие того, что Израиль уничтожил практически военную мощь Хизбаллы и Ирана на территории Ливана и на территории Сирии. И в результате этого, кстати, так сказать, Асад лишился каких-то своих постов и своей страны. Ну, а кто победил? Увы, можно главным победителем считать Трампа, потому что, кстати, к лузерам можно добавить еще и Байдена, да, потому что он, так сказать, выдвигал свою кандидатуру Байдена и Камалу Харрис, которые тоже потеряли, потому что, и, кстати, демократическую партию, я бы сказал, вся демократическая партия Соединенных Штатов Америки, которая не смогла выделить, так сказать, нового лидера, вот, и, соответственно, главным выгодоприобретателем является Трамп,
Маска сюда можно, кстати, тоже добавить, потому что он тоже на фоне этого дела очень сильно увеличил свой потенциал, в том числе и коммерческий, кстати, он заработал даже много денег. Вот. И если так вообще говорить о явлениях, то я бы сюда добавил еще и биткоин. Вот биткоин тоже стал абсолютным победителем в этом году. Сергей Олегович, и нам победы тоже желаю в новом году. Спасибо вам огромное за этот интервью, за аналіз. Сергій Жирнов, спеціаліст з міжнародних відносин та спецслужб, колишній старший офіцер Служби зовнішньої розвідки КДБ СРСР та Росії. Друзі, можете, будь ласка, писати ваші коментарі, привітання з Новим роком, будь-що, будь ласка, долучайтеся до нашого обговорення, бережіть себе і до зустрічі.